Я Аришков Александр, приветствую вас на своем канале. Строительный сезон закончился, и я переместился на зиму в свою мастерскую. Как и говорил, у меня будет несколько зимних проектов в мастерской, и в качестве разминки решил сделать вот такую вот полочку для обуви. В качестве основы буду использовать вот эту вот полочку из Leroy Merlin. В принципе, она мне нравится по размерам, по габаритам очень хорошо подходит. Но сама вся достаточно хлипкая, ну и в общем-то уже развалилась. Вот. От нее возьму габариты и перекладинки, которые уже повылетать успели за сезон. Остальное буду делать из остаточков. У меня вот от прошлых проектов осталось как раз вот 4 похожих брусочка, вот таких вот. Пойдут на вертикальные перекладинки. А для горизонтальных перекладин хочу использовать вот это вот бревно. Это кусок вишни из сада. Они 2 года лежали на сушиле. Ну и вот хочу первый раз попробовать сделать что-то из цельного бревна, не из покупных щитов мебельных. Порезал бревно на поленья и дальше решил попробовать расколоть их повдоль. Так как ленточной пилы у меня нет, а высота диска на циркулярке недостаточно, чтобы распилить кругляк. Но идея оказалась не самой удачной, и пришлось все-таки сразу пилить на станке.
Если вам понравилось это видео, не забудьте поставить лайк, пишите комментарии, подписывайтесь и до встречи на канале.